Боже, Отче наш Небесный, я Тебя прошу, сохрани мою Россию, где сейчас дышу, где родился, рос и жил, родину мою, где учился и влюблялся, где создал семью. Сохрани леса и реки, горы и моря, сохрани друзей моих, нашего царя. Я прошу Тебя, Всевышний, не отдай врагам, помоги солдатам нашим, нашим мужикам. Молим, Господи, Тебе ради всех святых, слышишь голос со слезой христиан простых. Не пусти врага чужого, Ты в мои края, не поганили б они наши жития. Господи Иисусе, помоги, спаси, дай спокойной жизни нашим на Руси. Мы кладем поклоны во славу Твою, помоги спасти нам родину мою. Всех святых прошу усмирить врага, нам отчизна наша очень дорога. Запад нас поссорил с братской страной, а народ все платит дорогой ценой. Я прошу, Всевышний, помоги стране, русскому, украинцу, помоги и мне. Наш народ веками в дружбе жил всегда, а теперь мешают чужие господа. Отче наш небесный, помоги, спаси, так не может длиться в мире и в Руси. Примири народы в дружбе, чтобы жить, и Тебе, Всевышний, верить и служить.